все повторяю первый стих, и все переправляю слово. И я стол накрыл на шестерых. Ты одного забыл, седьмого. Не весело вам шестером, на лицах дождевые строи. Как мог ты за таким столом седьмого позабыть? Седьмую. Не весело твоим гостям, бездействует графин хрустальный. Печально им, печален сам. Непозванная всех печальней. Не весело и не светло. Ах, не идите и не пьете. Как мог ты позабыть число? Как мог ты ошибиться в счете? Как мог, как смел ты не понять, что шестеро, два брата, третий ты сам с женой, отец и мать, есть семеро, раз я на свете. Ты стол накрыл на шестерых, но шестерыми мир не вымер, чем пугалом среди живых быть призраком хочу с твоими, своими, робкая, как вор, ни души не задевая. За непоставленный прибор сажусь незваная, седьмая. Раз, опрокинула стакан, и все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран, со скатерти на половице. И гроба нет, разлуки нет, стол расколдован, дом разбужен, как смерть на свадебный обед. Я жизнь, пришедшая на ужин. Никто, ни брат, ни сын, ни муж, ни друг. И все же укоряю, ты стол накрывший на шесть душ, меня не посадивший с краю.